Итак, история первая. Как устроена Земля? Планета Земля имеет форму шара, немного сплюснутого у полюсов. На фотографиях, сделанных со спутников, видно, что большую часть ее поверхности занимают океаны, а среди них расположились континенты с их горами, равнинами, лесами, озерами и реками. Слой горных пород, из которых сложены континенты и дно морей и океанов, называется земной корой. Голубая планета. Землю называют так потому, что из космоса она выглядит голубой, ведь воды морей и океанов покрывают почти 2/3 ее поверхности. Древние народы представляли себе мир в виде плоского, омываемого водами диска, состоящего из 3 континентов – Европы, Азии и Африки. А всегда ли Земля была такой, как сейчас? Когда-то суша была единым континентом. Со временем этот континент раскололся на части, которые разошлись и заняли привычное нам положение. Процесс расхождения континентов называется дрейфом. Земля 200 миллионов лет назад. Суша представляет собой единый континент – Пангею. Пройдет много миллионов лет, и он разделится. Земля 65 миллионов лет назад. Землетрясения и извержения вулканов раскалывают надвое континенты Лавразию и Гондвану. Земля сегодня. 7 континентов в их привычном для нас виде. Вот так устроена наша Земля. Спокойной ночи, сладких снов.